Labas vakaras, brangiai. Prašau, ateikite visi arčiau, atsisėskite. Ir mes pradėkime dabar, šiandien turim vėl svečių nuostabių, turime nuostabų brolį iš Mažeikių bažnyčios Renatą. Jisai yra šlovintojas, turi savo grupę krikščionišką Aš esu ir jisai pradės šiandien susirinkimą, gėdos. Po to atvažiavo mūsų nuostabi lauktoji sesuo Milana iš Ukrainos. Taip, kad šiandien Dievas labai judės. Dabar pasimelskime, atiduokime į Dievo ranką šitą susirinkimą. Ir tie, kurie toli sėdite, ateikite arčiau, prašau. Pasimelskime. Dieve, mes dėkojame tau šitą laiką, viešpatė. Mes atiduodame į tavo ranką šitą susirinkimą, šitą mūsų laiką, Dieve. Viešpatė, dėkojame tau, kad galim būti tavo akivaizdoj. Dėkojame tau, kad tu surinkai mus. Šiandieną mes atėjome čia, kad atiduoti tau visą šlovę, Dieve. Dėl to, kad tu gyvas, dėl to, kad tu prisikėlęs, tu šiandien veiki. Todėl mes čia, Dieve, tu mus atvedei čia. Haleliuja. Ir mes taip trokštame pažinti tave daugiau. Artintis prie tavęs vis daugiau ir daugiau. Pažinti tave, augti tavo pažinimu, Dieve. Tu vedi mus iš šlovės į šlovę, iš jėgos į jėgą, iš tikėjimo į tikėjimą. Tu gyvas, tu gyvas, tu prisikėlęs. Tu gyvas, tu esi. Tu vakar, šiandien ir per amžius tas pats Dievas. Tu esi. Ir todėl mes čia esame, nes tu esi, tu gyvas, ir todėl mes gyvi ir gyvename dėl tavęs. Ačiū tau, Dieve, ačiū tau, Dieve. O, tegul tavo vardas būna šį vakarą čia išaukštintas, tegul tavo vardas šį vakarą būna čia pagarbintas. Tau vienam gyrius, tau vienam garbė, tau vienam šlovė, dėkojame tau. O, dėkojame tau, dėkojame tau. O, dėkojame, atiduodame į tavo rankas visus mūsų rūpesčius. Atiduodame į tavo rankas, Dieve. Mes ieškome Dievo karalystės ir jo teisumo. O visa kita mums bus pridėta. Aleliuja. Pasakyk savo kaimynui, ieškok Dievo karalystės. Ir Renatai, ateik. Pasakyk, pasakyk ir apkabink savo kaimyną. Labas vakaras, bažnyčia. Kaip gerai yra, kai atvažiuoji į belia kokį miestą ir vis tiek randi žmonių, kurie myli tą patį. Aš turiu savo kolegą tokį, kaip sakyti, verslo partnerį. Jis netikintis ir, bet sako, kaip to gerai, tu vienu žodžiu, kur mes važiuojame, aš visur galiu suorganizuoti nakvynį ir taip toliau. Tai va. Ir kiekvienas iš mūsų tikriausiai yra ypatingas, turi savo santykius su viešpačiu ir man Dievas kažkaip tai vat duoda rašyti giesmes ir jos vis tiek kažkokį tai ypatingų būdų ateina ir kiekviena giesmė galbūt turi aišku savo istoriją ir pabandysiu pasidalinti šitą dovaną. Ir pirma, galbūt viskas iš tavęs vadinasi. Kai reikia man ramybės, aš pas tėvą ateinu. Nes ramybė ateina iš dangaus. Kai meilės pėdų širdyje neberandu, tėvo meilė ateina iš dangaus. Kai gyvenimo prasmė rankas man gražo, jo gyvenimas mane tvirtai priglaus. Ir kai džiaugsmo širdyje taip maža, mano džiaugsmas ateina iš dangaus.
tavim tikiu, tavim geriuosi. Mano dvasia ilgis tik tavęs. Savo širdimi tavo širdį paliesiu aš. Tu tas kelias, kuriuo einu ir gyvenimo gėleskinu. Jėzau, vėl ir vėl apkabink mane. Giliai manyje gyvena viltis, gilybė širdies svajonė turiu. Tiek daug man davei, tau meilę tariu. Taip noriu pažvelgti tavo akis. Tavim tikiu, tavim geriuosi. Mano dvasia ilgis tik tavęs. Savo širdimi tavo širdį paliesiu aš. Tu tas kelias, kuriuo einu ir gyvenimo gėleskinu. Jėzau, vėl ir vėl apkabink mane. Nes tavim tikiu, o Jėzau, tavim geriuosi. Mano dvasia ilgis tik tavęs. Savo širdimi tavo širdį paliesiu aš. Tu tas kelias, kuriuo einu ir gyvenimo gėleskinu. Jėzau, vėl ir vėl apkabink mane. Jėzau, vėl ir vėl apkabink mane. Jėzau, Jėzau, viskas iš tavęs. Aleliuja. Labai gerai žinoti, kad Dievas, kuris viską sukūrė, jisai gyvena manyje. Tai sunkiai paaiškinama logiškai, bet taip yra. Tai malonės sostas. Viešpaties malonės sostą pastačiau aš savo širdyje. Ir kas vakarą sugyriu, ateinu karaliau pas tave. Nors aplinkui siaučia audros, aš ramus dėkoju tyloje. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Tik per tavo, Jėzau, auką iš šventų švenčiausiai einu. Ir visato sutvėrėja savo tėvų vadinu. Atnešiai man savo šviesą, iš tamsybių pašaukiai mane. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Viešpaties malonės sostą pastačiau aš savo širdyje. Ir kas vakarą sugyriu, ateinu karaliau pas tave. Nors aplinkui siaučia audros, aš ramus dėkoju tyloje. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Kaip gerai, kad savo sostą pastatytų mano širdyje. Susitikimas arba malda. Kaip gerai, tu ir vėl atėjai pas mane.
pratesiu ir vėl, išdėsit kas ir kodėl. Ir žinau, suprasi mane, tu man sakai nebijok, aš viską žinau, nes jau nuo amžių amžinu, tave širdį radau. Tu man sakai nebijok, nes aš pamilau, ir jau nuo amžių amžinu, esi tu mano širdį, svarbu, kad tu mane girdi. Kaip gera taip sėdė, tau į akis žiūrė, tikra nesutepta, širdies kalba kalbėt. Už lango mėno tylus, užeiti nori pas mus, nes tu ir vėl kalbi man meilės žodžius. Ir vėl sakai nebijo, aš viską žinau, nes jau nuo amžių amžinu, tave širdį radau. Tu man sakai nebijok, nes aš pamilau, ir jau nuo amžių amžinu, tave išsirinkau ir pašaukiau vardu. Žinau, kad lygiai taip pat kiekvieną dieną kas nakt, ne tik mane randi. Ir jei kas ranką išties, į savo širdį pakvies, tu būtinai, būtinai girdi. Ir jiems sakai nebijo, aš viską žinau, nes jau nuo amžių amžinu, tave širdį radau. Tu jiems sakai nebijo, nes aš pamilau, ir jau nuo amžių amžinu, esi tu mano širdį. Ir vėl sakai nebijok, aš viską žinau, nes jau nuo amžių amžinu, tave širdį radau. Tu man sakai nebijok, nes aš pamilau, ir jau nuo amžių amžinu, esi tu mano širdį. Svarbu, kad tu mane girdi. Tokia viena nauja giesmė neseniai Dievas davė. Skrisk vadinasi. Nematomas laikas, akių spindesi, akimirka dingo, kas joj esi. Kai išvystum pažvelgęs už paskutinės žvaigždės, prieš šviesmečių sieną nejaukiai jauties. Pažinojau tave, kol dar nebuvai, tu tai supranti, kai aplanko sapnai. Ir visos svajonės mane pamatyt, aš slaptumoje mokau žmonės skraidyt. Skrisk virš neteisybės ir mirties, virš begalinės nevilties. Pakilk laimingas, tiesa, tau šiandien suteikiu sparnus, pasiekti amžinus namus. Svajonės, jos nedingo. Aš vieną žinau, tavo laimės vardus ir veidas mirties, tik man pavaldus. Ir laikas skaičiuojantis dūžių širdies, akivaizdoj mano netenka prasmės.
laikų pabaigoj. Aš lauksiu tavęs į naują pasaulį, praplėšęs erdves. Kiekvienas, kur skraido ar vaikšto dugne, visi vieną dieną stovės prieš mane. Bet tu skris virš neteisybės ir mirties, virš begalinės nevilties. Pakilk laimingas, tiesa tau šiandien suteikiau sparnus, pasiekti amžinus namus. Svajonės, jos nedingo. Skris virš neteisybės ir mirties, virš begalinės nevilties. Pakilk laimingas, tiesa tau šiandien suteikiu sparnus, pasiekti amžinus namus. Svajonės, jos nedingo. Turiu dar tokią atvirų durų dieną vadinasi. Duris vat, yra toks dalykas, kai tu ateini kažkur, jos, jeigu yra atidarytas, tu įeini į vidų, jeigu uždarytas, negali įeiti. Tai čia apie tas duris dangaus. Jau toli liko ta nuostabiausia diena, kai mani gimė tavo gyvybės dvasia. Supratau, šiam pasaulyje tik svečias esu, be tavęs čia keliauti man būtų baisu. Seniai aš norėjau turėti sparnus, ai kodėl man traukia tas žydras dangus. Koks stiprus tų tikrųjų namų ilgesys, tik tenai šiandien veržės mano širdis. Man keliaut liko daug ar mažai, nežinau, tik svarbu, kad kiekvieną sekundę arčiau prie tavęs, nes tu laiką ir erdvę valdai ir mane begaliniai tamsos suradai. Šioj, kai laikas bėgimą užbaigs, aš žinau, tavo veidas man saulę pakeis. Ir žinau, pagaliau mano akis išvys danguje man atvertas duris. Danguje man atvertas duris. Man atvertas duris. Dar porą tada gesmių. Viena tokia yra labai ypatinga man pačiam.
nes jinai kaip ir atskleidžia tos tikslus, dėl kurių aš gyvenu, sakykim. Ir požiūrį gyvenimą. Jinai vadinasi Vėjuos. Tu mano ramybės karalius esi ir mano gyvenimas. Gyvenimas, tai tavo dovana. Neišsigasiu naktį ir bėgs piktą dieną. Širdį palaimos uostas, kai tu šalia esi. Gyvenimo šaltinį nešioju savyje. Jau pats nekartą gėriu ir gali semt kiti. Ir amžinoje prasme slepia žodžiai paprasti. Tu kelias ir to kelio galas, Jėzau tavyje, Jėzau tavyje. Tik meilė ir svajonės, nepaprastos kelionės. Ir tavo šventą dvasę aš visada jaučiu. Palikęs realybę, vėjuosi amžinybę ir vėl jaučiuosi tvirtas šalia tvirtų pečių. Iš tavo lūpų žodis žibintas mano takoj ir tobula ramybė tik tavyje radau. Ir vėl iš naujo gimęs galiu dainuoti tau. Ir kai šaukiuos girdėtų, taip tavo žodis sako. Jei reiks išeit, neverksiu, nes su tavim geriau. Čia nieko nepaliksiu, nes nieko neturiu. Nes visa kas brangiausia mano širdy, tai tu. Ir tiems, kurių tu lauki, aš kelią pasakau. Ir dar diena arčiau. Tik meilė ir svajonės, nepaprastos kelionės. Ir tavo šventą dvasę aš visada jaučiu. Palikęs realybę, vėjuosi amžinybę. Ir vėl jaučiuosi tvirtas šalia tvirtų pečių. Tik meilė ir svajonės, nepaprastos kelionės. Ir tavo šventą dvasę aš visada jaučiu. Palikęs realybę, vėjuosi amžinybę. Ir vėl jaučiuosi tvirtas šalia tvirtų pečių. Su Olga kalbėjom, buvom atvažiavus pas mus į Užkryžius. Sakau, nuo pat kiek save atsimenu, visą laiką man tas klausimas buvo labai skaudus. Kaip Saulius Karosas sako, jutau egzistencijos skausmą. Nes vis tiek įdomu, kaip taip gali būti, kad aš esu, paskui manęs nebus, šitas pasaulis vis tiek bus, o kur aš būsiu. Ir taip toliau. Ir Viešpats man davė atsakymą į šitą klausimą. Nes jisai pasakė, kad jeigu tu patikėsi manim, tai gyvensim žinai. Taigi su manim. Tai čia paskutinė bus. Greit išauš paskutinė diena, kaip ir visos tuštybių pilna. Kažkas kelsis gyvent, kažkas mirt,
ar tu ją galėsi atskirti nuo kitų. Ar gerai savo kelią žinai, ar jau viską jame pažinai, ar ilgam nori čia pasilikti, bet jau tai laikas bėga. Manim, tavo kelias niekada nesibais, kai užges milijonai žvaigždžių. Aš šalia tavo balsą girdžiu, šis pasaulis jau greitai praeis, ir dangus, kur matai, pasikeis, tik su manim. Tavo kelias niekada nesibais, kas tau sakė, kad rytas ateis, ir kad tavo gėlė išsiskleis, ar pažįsti, kas mirčiai išdrys uždaryti duris. Neįleis, paklausyk tau gyvybę kalbų, ieškosiu čia tavo darbų. Aš tik ieškau tavosios širdies ir taip noriu prie jos prisiliest. Tu tik leis su manim, tavo kelias niekada nesibais, kai užges milijonai žvaigždžių. Aš šalia tavo balsą girdžiu, šis pasaulis jau greitai praeis, ir dangus, kur matai, pasikeis, tik su manim. Tavo kelias niekada nesibai, ta tamsa, kur tu naktį matai, ji nėra amžina, bet tikroji tamsa jau yra netoli, ir tu ją jauti. Šiandien plaka širdis, šiandien tu dar gali pasirinkti. Tavo mirštančią sielą matau, aš gyvenimą rankai laikau. Pasiimk. Su manim tavo kelias niekada nesibais, kai užges milijonai žvaigždžių. Aš šalia tavo balsą girdžiu, šis pasaulis jau greitai praeis, ir dangus, kur matai, pasikeis, tik su manim. Tavo kelias niekada nesibaigs. Aleluja. Раз. Добрый вечер, церковь. Выключили? Добрый вечер, церковь. Я рада быть сегодня с вами. Это немного спонтанное такое служение получилось. Tai labai spontaniškas bus tarnavimas. Но Бог любит творить новое. Бог любит делать сюрпризы. Bet Dievas mėgsta siurprizus ir mėgsta kurti kažką naujo. И я верю, что тех, вот, кого Бог сегодня привел сюда, для вас что-то будет особенное. Ir aš tikiu, kad tie, kurie atėjo šiandien, kas Dievas šiandien atvedė, jiems bus kažkas ypatingo šiandien. Потому что я верю, что Бог будет служить нашим сердцам. Nes aš tikiu, kad Viešpats tarnaus mūsų širdim. И я немножко расскажу о себе. Я из Украины, из города Харькова. Из Харькова. Моя любимая церковь называется Оливковый сад. Они передают вам привет. И благословение. От вас я могу потом тоже передать. И из мусорги гали пердут ямс. И
Я служу там, где Бог позволит, там, куда Бог поведет. Aš tarnauju ten, kur viešpats veda, kur leidžia. О том, что я делаю в моей церкви, я расскажу немножко попозже. Apie tai, ką aš darau savo bažnyčioje, aš biškį vėliau papasakosiu. Сейчас скажу, что творчество. Бог интересным образом повел меня в творчество. Dabar pasakysiu, kad viešpats labai įdomiu ir patingu būdu vedė mane į kūrybą. То, чем я сейчас занимаюсь, с одной стороны, было вложено, верю Богом при рождении, но с другой стороны, идя по жизни, я как бы не планировала этим заниматься. Ты каждый бар турю, аж тикю, как было вешпатес идета, но гимимо, бет ще паш не плановал гивяниме дарити ты каждый бар дару и рвикю. Господь благослови переводчика, чтобы успевала переводить. Палайминг вертия, как спету версия. Потому что творчество — это инструмент. Нес куриба ты ра инструментас. Очень сильный инструмент для того, чтобы достигать сердец. Лабый стипрус инструментас, кад пасекти сердец. Творчество — это не цель. Куриба ты не ра тикслас. Творчество — это средство. Ты ра тик иранькис. И когда Бог сотворил музыку, ир кай дивас сукуря музыка, и когда Он сотворил нашу душу, ир кай си сукуря мусу села, оно интересно получилось, что наша душа, она реагирует на музыку. Ir taip įdomi gavosi, kad mūsų siela reaguoja į muziką. Все люди. Visų žmonių. Когда ребенок рождается, вы видите, да, что его не нужно учить, он сразу реагирует на музыку, okay. Как-то пытается танцевать или что-то подпевать. Kai vaikas gimsta, jūs matote, iš karto į muziką reaguoja, jo nereikia mokintis, iš karto reaguoja, kūnų šokti nori. Когда человеку грустно, или когда хорошо, или когда скучно, он ставит музыку. И также Дух Святой, Бог использует этот инструмент, чтобы достигать сердец. И ты почищен той двоса, вешпац наудоя музыка, как посекти сердец. Те, кто открыты, и те, кто совсем закрыты. И то, скорее отверя, ir tos, tie, kurie užsidarė prieš viešpatį. Поэтому я хочу еще раз помолиться о том, чтобы Дух Святой работал сегодня. Ir aš tiesiog noriu pasimelsti, kad šventoji dvasia šiandien veiktų. Я верю, что он будет очень глубоко касаться каждого сердца. Важно только открыться. Aš tikiu, kad šventoji dvasia palies labai giliai kiekvieno širdį, reikia tik atsiverti. Дух Святой. Šventoji dvasia. Мы приглашаем тебя на это место. Mes kviečiame tave į šitą vietą. Господь, мы приглашаем Тебя в наше сердце. Вешпатя, мы сквечем Тебя и мусу ширди. И Господь, я знаю, что Ты здесь всегда, но насколько мы можем принять Тебя, это зависит от того, насколько открыто наше сердце. Вешпатя, знал, что Ты все время иси ча, бет те, как мы сгалим приимти Тебя, Ты приклауса на том, как отвера и рамусу ширдис. Поэтому я прошу Тебя, пусть наше сердце будет открыто, помоги. Аж прошу Тебя, Вешпатя, чтобы мусу сердец был на отвера, подек мум. Благослови моих драгоценных братьев и сестер. Палаймик ману брангус бролюс и сесерис. Дух Святой, прошу Тебя, чтобы Ты исцелял. Швентой двеса, аж прошу, кату гидит. Чтобы Ты восстанавливал разбитые сердца. Кату отстатитум судовжеса сердец. Чтобы Ты восстанавливал разрушенное. Като отстатитум ты, кас разугрялта. Убирал всякие твердыни. Потрауктум висас твердовес. Чтобы ты пришел на наше сокрушение. Като отеитум ему сосудужима. Наложил свой пластырь. Ждетум сау плейстра. Господь, пусть изливаются дожди благодати и милости сейчас. Тягулееси малонес летус. Малонес летус из палаймини мы. Иезовс ворду. Аминь. Иг, вы можете садиться. Скали, тут сесть. И когда я буду... Я сейчас исполню несколько песен. Это бар пора гесмю подынос. Я прошу вас, будьте чувствительны к Духу Святому. Я прошу вас, будьте яутрус Шентой Двасей. Что Он будет говорить в ваше сердце? Кай сей саки си юсу шердес. Он обязательно будет говорить, если вы будете слушать. Будьте наикольбес, если вы склосисите. И даже не смотрите на меня. И не жюреките имени. Сконцентрируйтесь на Нем. Тесяк суси концентроките. Потому что Он очень близко. Не сесерал верти. Это песня, которая сейчас прозвучит. Дайна, кури дабараш
Она... Ой, она что-то быстро зазвучала. Лобе грейтый пробес комбеты. Эта песня, она о великой милости Божьей. Шита гесмера апе диделе вешпатес малоня. И когда человек действительно, на самом деле, реально сталкивается с милостью Божьей. Ир кай жмогус реали сусидаря су вешпатес малоня. С его любовью и благодатью. Су йо мейля, су йо... Тогда его жизнь не может оставаться прежней. Ис негали ликт кай бувес. Есть такой термин в Писании, как сокрушение. Yra toks terminas šventam rašte kaip sudužimas. И когда мы сталкиваемся с милостью Божией, наше сердце сокрушается. Ir kai mes susiduriam su viešpaties malone, mūsų širdis sudūžta. Почему-то мы начинаем плакать. Mes kažkodėl pradedam verkti. По-разному реагируем. Kažkaip ypatingai reaguojam. Но наша внутренность, она меняется. Bet mūsų vidus keičiasi. И когда мы сталкиваемся с болью и проблемами этого мира, ir kai mes susiduriam su skausmais ir problemom šio pasaulio. Тоже может приходить надлом. Irgi gali ateit toks. Но этот надлом убивает. Bet jisai mus, ну, mes kitaip sudužtam. Но сокрушение в Божьем присутствии. Bet sudužimas viešpatės buvime, viešpatės akivaizdoj. Gydo. По-настоящему восстанавливает. Ir atstato, iš tikrųjų atstato. И эта песня именно об этом. Šita daina, šita giesmė būtent apie tai. Словлен милостью и любовью спасен, для тебя открыт, я в тебя влюблен. Твоим воздухом и дыханием опьянен, я в твоей стране подожжен твоим огнем. Сломлен милостью и любовью спасен, для тебя открыт, я в тебя влюблен. Твоим воздухом и дыханием опьянен, я в твоей стране подожжен твоим огнем. За тебя держусь, никуда не отпущу, я к тебе стремлюсь, за тебя держусь, за тебя держусь, никуда не отпущу, я еще коснусь, я еще в тебя влюблю. Дышу тобой, растворюсь в тебе, и в твоих лучах, в твоем праведном дожде, выкуплен тобой, я живу в твоей стране. Я
еще в тебя влюблюсь, я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь, я еще коснусь, я еще в тебя влюблюсь, я еще коснусь, еще в тебя. Пусть милость Божия и благодать работает в вашей жизни. Аллилуйя, Господь. Мы ожидаем Тебя. Господь, это не концерт, это все для Тебя, Господь. Мы собраны не для того, чтобы развлечь друг друга. Мы собраны, чтобы воздать Тебе славу. Мы сосринку меня там, как линкс медведи китус, бед когда ты до того шловя. И чтобы уйти отсюда измененными. И когда еще и ты еще посекей тусяис. Принять от Тебя слово, принять от Тебя послание. Приим ты что вез жоди, приим того жиня. Аллилуйя, Отец. Аллилуйя, Тебе. Следующая песня у нас снова «Милости и благодати Божией». Которая разрушает всякие проклятия, которая разрушает, кури грауна висус прокикимус. Если вы нуждаетесь в том, чтобы свобода пришла в вашу жизнь, просто принимайте это. У кого-то может жизнь такая, что явно видно, что ему нужна свобода. Gal kažkas gyvena taip, kad tik įvaizdžiai matosi, kad jam reikalinga laisvė. Но бывает, мы выглядим совершенно респектабельно, но есть что-то в нашем сердце, в чем нам так необходима свобода. Būna mes tikrai labai gerai respektabiliai atrodome, bet yra kažkas širdy mūsų, kam tikrai reikalinga laisvė. Можем напялить маски перед людьми. Jo, mes galim kaukės užsimauti prieš žmones. Но есть тот, кого не обмануть. Bet yra tas, kurio neapgausi. Ну, собственно, и не стоит, потому что обманывая других, мы все равно остаемся прежними. Tikrųjų ir nereikia, nes jeigu mes kitus apgaudinėjame, mes liekame tie patys. Но Божья благодать может изменить нас изнутри. Bet Viešpaties malonė gali pakeisti mūsų širdis. И тогда это будет видно и снаружи. Ir tada tai matysis ir iš išorės. Поэтому принимайте Божью свободу. Priimkite Viešpaties laisvę. Свята, свята жизнь Твоя, на кресте распята, Ты любовь моя, капли алой крови брызнули с креста, землю орошая слезами дождя. Славлю Тебя, Господь благодати, Твоя любовь разрушит проклятие. Слава Твоя покроет души, мир принесет, цепи рабства разрушит. Свята, свята жизнь Твоя, на кресте распята, Ты любовь моя, капли алой крови брызнули с креста, землю орошая слезами дождя. Твоя любовь разрушит проклятие.
вершит проклятия. Слава Твоя покроет души, мир принесет, цепи рабства разрушит. Следующая песня. Следующая песня, она о том месте, где ответ на все наши вопросы. Kita daina apie vietą, kur yra atsakymai visus mūsų klausimus. Когда совсем туго, kai visai sunku, или даже когда все хорошо, netgi tada, kai viskas labai наш взгляд gerai. Должен быть в определенном фокусе. Mūsų žvilgsnis turi būti tinkamai sufokusuotas. Не созерцать, какие замечательные наши проблемы. Не жюрите, какие настабы смысл проблемы. Не копаться в них. Так, не сикнистаться проблемы. Но бежать туда, где есть ответ. Бет бегти там, куда отсакимас. Бежать туда, где мы можем упасть в объятия Иисуса. Бегти там, куда мы сгалим кристи и Иезус. Спасибо, драгоценный. Ачу там, Иезу, ачу. Я смотрю на крест и вижу ответ. Ты даришь свою жизнь, ты платишь за мой грех. В огонь смерти из-за меня ты любящий спаситель, но ты праведный судья. Твоя милость через крест пленяет мое сердце. На коленях пред тобою сокрушён я.
Господь, я молюсь, чтобы наши сердца были сокрушены Твоей любовью. Будто судовжи теперь Того мейля. Чтобы наше сердце всегда фокусировалось на Твоей любви. Visą laiką susifokusuotų į tavo meilę. На твоем кресте. Į tavo kryžių. Потому что там есть жизнь. Nes ten yra gyvenimas. Аллилуйя. Аллилуйя. Я пришла к Богу, когда мне было 11 лет. Aš atėjau pas viešpatį, kai man buvo 11 metų. Ну, точнее, правильнее сказать, что он пришел ко мне. Тесенька будет посакитка, ты с этой посмотря. Потому что я была в своей комнате сама. Аж была в ставо камбари пати. И Божье присутствие опустилось на меня. Веш по тебе сбуви масте сокну селедант маняс. Я поняла, что Бог есть. И раз супротов, как дева сыра. Реально есть. Релира. И я начала вспоминать, перекапывать в своей голове, что я вообще знаю о Боге. И раз продела пандит присемитка, еще сожжена опять дева. Я даже не знаю, откуда я это знала. Но я знаю, что есть Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святой. Вот эта жена, которая Дева Стева, Дева Святой и Двася. Что тут вот этот Иисус, он родился через Деву Марию. Ну вот это играл сюда с Иисус, который с Першентой Мергелей гиме. Он умер на кресте за грехи всех людей. И сымирен крижес уж весу жмоню нодемес. И тут логика сразу, ага, значит, за мои тоже. И вся логика сюнге, речка уж ману ирге. Ну, если Бог есть, значит, я, наверное, верующая теперь. Ягу дева сара речка, а то, что такое гару добары сутикинь. Ну, логично, логично. Ну, логишка, да? Логишка, ё. Ну, а если я теперь верующая, значит, мне нужна церковь. Ой, ягу аж добары сутикинь, ты речка, а ман реке божничос. Я начала искать церковь. И раз продаю ешку от божничос. Ну, я нашла церковь. И раз родил божнича. И вот так начался мой путь с Богом. Ты просидела мою келёня с Вешпачем. И вот на сегодняшний момент я уже с Богом больше 20 лет. Хорошо, я долгел, как 20 лет с Вешпачем. И, конечно, я не пожалела об этом ни на грамм. Хорошо, не посигалею, ни трупучука. Не все было просто, было очень много боли, очень много было ран. Не рассказ было ты пленгва, ты папросто было долг скаусма. Но я уже знала. Где ответ? Бета женой аккурат сакимас. Я знала, куда идти за исцелением. А женой аккурат делаешь гидимо. Я очень часто никого не было рядом, когда у меня были проблемы. Лабыть должны никого не будет ваша лякая, что ее проблему, кисы сидурдова с проблемом. Но со мной был Господь. Бета со мной было в Диас. Он был верен всегда. Если бы вы ищете виса, да. Но знаете, есть такая тенденция вот жена, человеческой ира, души. Ира такая... Жмогов сила с тенденция. Когда у нас начинает быть все хорошо, тогда мы расслабляемся. Йокай, прости, да будьте высказ герей, мы сацепалайдуем. Мы привыкаем жить христианской жизнью. Мы с припрантом крикщанишка гивенима гивенти. Мы знаем правильные ответы на правильные вопросы. Мы женом тейсингус отсакимус и тейсингус клаусимус. Мы знаем, когда сказать аллилуйя. Мы с женом, когда посакить аллилуйя. Слава Богу. Как сделать духовное лицо? Как подарить двостинга вейда настатить? Даже как правильно молиться и все остальное. Нет, мы с женом как тестинга и мельсти, сервиса кита. И оно все так идет по накатанной. Ир ты поинаси тесак. Вот такая вот. Айнам по сровью. Болотная христианская жизнь. Гевянем с кит болой, крикщенишка. Но Бог, Он хочет живых, реальных, настоящих отношений. Бет девас норит и крулия, лю, гиву сантикю. И я не говорю вам ничего нового, все это прекрасно знают. Я шумс неко на уяня соковисите и пуйки жено. Но очень часто мы нуждаемся в том, чтобы снова и снова слышать об этом. Бет мяс должны вот мумс рейкет гадар и дар карты ишгирсте об этой. Что Бог жаждет нас. Ой, как Девас трокшта мусу. Не просто мы жаждем, ну мы жаждем Его, да, мы созданы были жаждущими. Не нас трокшта, майшку, мы сырги трокшта. Но наша жажда — это как отражение Его жажды к нам. Бет мусу трошкима, ты ра, ты сок отспиндис Йо трошкимо, дел мусу. Когда любящая семья хочет завести ребенка. Кай милинти шейма, нори
Они потом вкладывают в него всю любовь. Я паскую этого вика иди до виса сама мяйля. Это не ребенок решает вдруг родиться сам по себе, ну че, понимаете? Чем не выкоснусь прежде стыга гимти? Потому что инициатива идет со стороны все-таки родителей. Че ты сократя успрендимас? Тему норас. Наш небесный отец творил нас любовью. Ir mūsų dangiškasis tėvas kūrė mūsų meilę. Для любви. Dėl meilės. Jis жаждет отношений с нами. Ir jisai trokšta turėti santykius su mumis. И он заинтересован в нашем сердце очень-очень сильно. Ir jisai labai-labai заинтересуотas mūsų širdise. И когда у нас там что-то болит. Ir kai mums ten kažkas skauda. Бог хочет прикоснуться и исцелить. Tėvas nori prisiliesti ir išgydyti. И даже когда мы отворачиваемся от него. Нет, когда мы сносисоком на ее. Ну или знаете, есть такой термин тоже христианский, теплость, да? А, это так с крещанской, с сирийской маской, не знаю, щелма друг на маску. Ты как бы не отвернулся, но и не повернулся. Только и на носисукой, бетер не отисукой ее. Знаете, ну не знаю, как у вас есть такое выражение или нет, но у нас есть в Украине выражение «все фиолетово». Нет такого выражения. Только не турим истерички, но... Ну вот никак, вот все равно. Не кейпте, сок му бисвен. Ну все равно, знаете, когда ты общаешься с человеком, что ты от него хочешь, тебе легче уже, или да, или нет. А когда человеку все равно, это противно. Это так обеингумас, ты не тип, не иня, не сантики с ней, не сантики. Это вот, да. Не кокс. Вот, никак. Это противно. Так ты рабьяуру. Но Бог даже в таком состоянии. Девас нет, нет в такой ситуации. Он не перестает доверять нам и звать нас. Если не стоя, мы спасите кет и мус квести. И я сейчас пою песню об этом. И раш подыносу ты на пятый. Я прошу вас, если вы почувствовали, что где-то что-то ёкало у вас в сердце. Аж прошел, я говорю, спою тот, как кашка су идею, су щерди. Что где-то это про вас. Как кашкур ты опеюз. Ну, понятно, что каждый находится на своей стадии. Кто-то больше, кто-то меньше. Аж ку кеквенас тара саву лигия. Но мы все нуждаемся в обновлении. Кашкас даугяу, бет кеквенам рикалингас отсинауянимас. У вас такая колонна тут, и я вот так вот иногда выглядываю, чтобы видеть все. Это такая колонна. Банду помотите висус. Может, присядете? Гал юс персис, то мет тип, как будто потогел. Тут вообще элитные места есть такие вот замечательные. Вип-вето сараю, сгалит это сесть. Аллилуйя. Поэтому закрывайте глаза. Ищите Господа. Замеркните, ешкоките вешку. Хочет, конечно, я не заставляю это делать. Но иногда, когда мы закроем глаза, это нам помогает. Если не привалу ты дарить тебя, ты тикрай падеда. Тайная комната создается, чё, да? Я так вот шторки закрыла, а я в доме. Я саму со слабтаском дарис и церандок. Я в тайной комнате. И мы с некой не матом. Уже стоишь, руки мне протяну, не могу объяснить, где я раньше была, не могу рассказать. О, Иисус, как ты любишь меня, как тебя я люблю. Одного лишь хочу быть с тобою сейчас и слезами омыть драгоценные ноги. О, Иисус, прости меня, что так много ты мне доверял. Что ты сердце мне свое открывал, но так мало любила я. О, Иисус, иду к тебе, ни о чем
лишь продли этот миг сладкой встречи с тобой. Только ты я, только ты я. Говорит от тебя, приблизься ко мне, такая, как есть, ты мне нужна, лишь приблизься ко мне, о Иисус, прости меня, что так много. О Иисус, прости меня, что так много ты мне доверял, что ты сердце мне свое открывал, но так мало любила я. О Иисус, люблю тебя, Иисус, люблю тебя, Иисус. Тебя, Иисус. И очень часто обновление приходит именно тогда, когда я говорю, люблю тебя. Иисус — это личность. И Он не только изливает любовь, Он хочет, чтобы мы тоже говорили Ему о своей любви, о своих чувствах. Чтобы мы ценили отношения с Ним. Это огромнейшая ценность. В Харькове. Я также занимаюсь служением отказникам. Детям, лишённым родительской опеки. Аж тарнаю вайкам, курёт сжидеё тевэй. У некоторых есть биологические родители. Кай куре вайкай тури биологинюс тевус. Но их бросили. Бет ёс палико тевэй. Отказались, отказники. Отсисаке ю дилтоев одинаси тэпи. И их либо нашли на мусорках. Ир ёс галбут раду кашкур шукшлиносе. Либо оставили в роддоме. Арба палико гимдима намосе. Либо милиция, например, приехала на какой-нибудь наркоманский притон, а там дети, и они обязаны их забрать. Полиция отвожала, и какой наркоман притон, и просто приволяю поим то звайкус. И какое-то время дети находятся как бы до выяснения их дальнейшей судьбы. И какое-то время вайкай рандасы, ну, кол апсиспряс, ар нуспряс, ю толемесни ликима, токи бусны рандасы. Обычно идут либо суды, либо какие-то вот дела, когда решается их судьба. И эти дети, они очень сильно отличаются от домашних детей. И эти вайкай очень скирисы на вайку, кури гивена на мосе. Когда ребенок нежеланный, кай вайкас нера лаукемас, тогда его психика формируется иначе. И ее психика весай китай формуется. Ну, обычные домашние дети, они, когда рождаются в этот мир... Вайкай, куре гимста шимой, кай гимста еще пасауле. Например, они рождаются с некоторыми врожденными рефлексами, вы знаете. Я гимста су и гимтес рефлексис. Ну, самые основные — это сосательный и... По грандине я мока хватательный рефлекс. И мока имти.
pagauti. И эти рефлексы, они рассчитаны на взаимодействие с внешним миром. Ir šitie refleksai tiesiog duoti tam, kad, kad bendraut galėtų su, su pasauliu. Бог так устроил, что даже столько родившись в этот мир, маленький ребеночек, он настроен на отношения. Ir Dievas taip sukūrė, kad gimęs vaikas, jisai jau yra nusiteikęs santykiams, santykiauti su išoriniu pasauliu. Дальше, когда он, ну, даже практически сразу он начинает строить отношения с того, что он рассматривает маму. Toliau jisai pradeda kurti savo santykius su to, kad jisai pradeda mamą stebėti, išorinėti ir tos, kurie aplinkui yra. Постоянно идет физический контакт, там мама берет грудь, контакт, мама тискает, да, целует. Папа бучоя, гламунея вейка. Ребенок воспринимает мир сначала через физически и эмоционально. Ир вейкас тесёк сувокя пасаули физишкой и эмоцишкой. Вот так, когда он смотрит в глаза, маленькие дети, они так строят отношения. Когда мы вырастаем, мы не можем, например, долго, ну, как-то неудобно. А вы замечали, что дети маленькие, они вот так как сядут и пялятся на тебя. А мальчик вейкай вот эти седы и беда кисета, да, вискас. Это не значит, что они плохо воспитанные, они так строят отношения. Я не только благо и шоклит, я тесёк тип куря сантикис. Но дети, у которых нет никого. Bet vaikai, kurie nieko neturi. Им некого рассматривать. Jie neturi ką žiūrėti. Никто не берет их на руки. Niekas neima jų ant rankų. И вот таких детей мы наблюдали, у некоторых даже уходит, атрофируется этот хватательный рефлекс. Ir tiesiog net matėm, kad tokie vaikai, net tas refleksas, tos įmimo toksai irgi dingsta pas juos. Этих детей просто кладут на кроватку, в кроватке. Тос вайкус тесёк погулдо и ловитес. По графику их кормят. По графика ее смайтина. Ну, дома ребенок, когда он там закричал, захотел, ему сразу мама дала сисю, и все нормально. Намосы вайкус кюшсимане вальгит, мама ишкарту им папа дави, рвискас герои. Но здесь есть график. Очера графикас. Приходят медсестры, они засовывают им эти бутылочки, подпирают там полотенцем или одеялком, чтобы она не падала. Ateina seselis tiesiog į grūdą tos buteliukus, paremia ten kokio rankšluščio kažko, kad laikytų. Их не берут на руки. Jų neima ant rankų. Также вот обычные дети, когда, как они общаются, они там холодно, жарко, скучно и так далее, они плачут. Ir vaikai, tai kaip jie bendrauja, jeigu mums šalta, liūdna, jie tiesiog verkti pradeda. Но эти дети брошенные. Bet šitie palikti vaikai. Они не плачут. Jie neverkia. Вообще. Išvis neverkia. Если ничего с этим не делать. Ir jeigu su tuo nieko nedaryti. То ребенок не может вырасти нормальным, полноценным. Vaikas tiesiog negali pilnavertį žmogus užaugti. Он разрушен полностью внутри. Jis visiškai sudaužytas iš vidaus. И один из первых разов, когда я была в такой больнице. Ir viena iš pirmų kartų, kai aš aplankiau tokią ligoninę. Ну, мне примерно рассказали, что там будет, но я все равно логически думала. Он маждок, ну, пасакую, кас там будет, бет аж логишки банджоу че кашкайп. Думала, если, ну, этом, ну, детям не хватает любви, значит, ну, логически они будут хотеть от меня ее как-то получить, ir да? Ir galvo, kad jeigu vaikams trūksta meilės, tai logiškai jie tiesiog norės iš manęs ją gauti. Ну, я прихожу, я беру 9-месячного мальчика на руки. Ir aš ateinu, pasiimu 9 mėnesio berniuką ant rankų. И то, что я пережила, я не переживала вообще никогда с маленькими детьми. Ты кашу потерял, кашу изгивана, аж никак не изгивана у самой жизни с вайкаис. Я чувствовала от него полное отвержение. Я у тебя еще так свисишка с отстумимас. Не зрительного контакта, ну, то есть, ну, вообще, как будто бы меня нету. Ни аудиокио контакта, ни акю контакта, лик ёс не буду бувеш. И он не понимает еще ничего вот здесь, он не может проанализировать. Если не супранта некую, если не галишь, анализовать ситуацию. Но отвержение настолько уже стало частью его сущности. Бет отстумимас тесёк ё тапу ё смени без далими. Что он полностью меня игнорировал. И если висишка игнорует. Ну и не плакал, понятно. Ir visiškai neverkė, aišku. Не смотрел в глаза, вообще ничего, полный ноль. Jokio kontakto nebuvo, nei ir akis nežiūrėjo, nieko. Visiškas nulis. И для меня это был шок. Ir tai buvo šokas.
И задача нас, как волонтеров, мы приходим, мы проводим время с этими детьми. Ir savanorių užduotis tiesiog tikslas leisti praleisti laiką su tais vaikais. Мы пытаемся смотреть в их глаза. Mes bandom žiūrėti jiems į akis. Даже если они не смотрят, пытаемся словить их взгляд как-нибудь. Bandom pagauti žvilgsnį. Мы берем их на руки, мы стискаем. Mes ant rankų glamonėjam. Мы их целуем. Бучуем. Даже если они не реагируют или как-то негативно реагируют. Ar tiesiog neigiamai reaguoja. И через время, шаг за шагом, шаг за шагом. Ir žingsnis po žingsnio, laikas po laiko. Появляются какие-то реакции. Atsiranda kažkokios pirmos reakcijos. Если ребенок начинает плакать, jeigu vaikas pradeda verkti, это большое свидетельство. Tai didžiulis liudijimas. Это значит, что в его сердце поселилась какая-то надежда. Это reiškia, kad jo širdy kažkokia viltis atsirado. Потому что, когда ребенок один, Nes kai vaikas yra vienas, ну не в этих, знаете, больничные такие кроватки, как они за решеткой, металлические. Kaip už grotų. Дома там хоть они деревянные, да, там металлические. Namuose nors tos lovytės geležinės, nes tokios turi. Они вот целыми днями сами за решеткой просто лежат. Ir jie tiesiog ištisom dienom tų štų grotų vieni patys su savim guli. И в их дух, в их душу поступает информация, что я один, я никому не нужен. Ir jų siela, jų dvasia, įeina informacija tokia, kad nu, jie vieni, jie niekam nereikalingi. Это еще не здесь. Это дух, душа разрушается. Tai dar neprotė, bet tai jau ardo vaikų siela. Была еще одна девочка, тоже где-то примерно 8-9 месяцев. Buvo dar viena mergaitė, 8-9 mėnesių. Из-за того, что им, ну, не всегда вовремя меняют памперсы. Ir dėl to, kad не visuomet laiku памперсус пакейча. Ну, там в паху образуются не просто прелости, иногда даже раны большие. Tiesiog žaizdelės atsiranda jau nuo tų nepakeistų памперсу. И когда мы приходим туда, ну, мы смотрим, все ли там в порядке, если нужно поменять памперсы, мы так делаем. Ar viskas tvarko, jeigu reikia pakeist памперсус, mes pakeičiam. И когда я начала менять памперсы, увидела, что у нее там большие раны. Верешки, придел кесть памперса, помочил, как поставить антижулес жейстус. У нас есть специальная мазь, мы приносим. Мы стурим тяпалу специальную, и... сатинешан. Я ее помыла, начала обрабатывать. Верешь, я и шмовчил, придел ее. Ну, прямо по ране. Ты все пер жейста. Но она не плакала. Это ныне дня верки. Ну, вообще. Еще и сня верки. Я бы, наверное, уже плакала и рыдала бы на ее месте. Вообще, вот поти верчу, я зветую. Также через время появились реакции, слава Богу. Я так покурила и как-то раду реакцию сочудила. Сейчас вы поймете, к чему я это говорю. То есть супрасите, куда что ты пасакую. С тех пор, как Адам и Ева согрешили, но то лайку, когда Адама с Ева подали нодями, весь мир лежит в отделении от Отца Небесного. Ir visas pasaulis guli tiesiog ir atskirtas nuo viešpaties. В наш дух поступает информация о том, что мы одни, о том, что мы отделены от Отца. И мусу дваса tiesiog eina информация, kad mes esam vieni, kad mes atskirti nuo Tėvo. Наша душа, если она не знает Отца, она очень похожа на этих детей. И мусу сила, jeigu она не пашиста Тėvo, она labai panaši сила ту vaikų. Когда мы не строим отношения с Отцом Небесным, когда мы не смотрим Его глаза, когда мы не курим сантики с мусу дангишкою Тево, когда мы не журим ями, когда мы не принимаем от Него объятия, когда мы не принимаем Его обкабиниму, Его жочу, наша душа становится такой, как у этих детей. И мусу села токе, там покрепче ту вайку, мяс уж дари. Мы не реагируем. Мяс не реагуем. Душа не плачет. Мусу села не верке. И даже когда Бог пытается проявить какую-то любовь через других людей, у него много способов. И когда Бог хочет породить нам та мейля, галбут, пер киту жмонес, и стури даук буду тай породить. Мы реагируем все равно, как эти дети еще. И мы реагируем все как эти вайки. Потому что у нас атрофировался этот хватательный рефлекс. Мы не можем еще ухватиться за него. Атрофировался этот тесок чупт кашка. Кат уже и тесок чупт. Но Божья весть и Божье желание, чтобы обновить нашу душу. Bet Dievo noras yra atnaujint mūsų sielą. Чтобы в нашем сердце не было этого духа сиротства. Kad mūsų širdyse, mūsų sielose nebūtų to atstumimo, tos dvasės. И когда мы приходим к Богу, ir kai mes ateinam pas Dievą,
к нашему Отцу Небесному. По смыслу дангишкой, к дангишкой Дева. Бог обновляет нашу внутренность. Ir Dievas tiesiog atnaujina mūsų vidų. Поэтому я, например, часто говорю, откройте свое сердце. Ir что-то же должны сказать, отверките свое сердце. Откройте свое сердце. Отверките свое сердце. Мы не можем быть мгновенно исцелены. Это шаг за шагом Бог исцеляет, исцеляет, исцеляет. Мы не можем живышкой быть изгидити, bet žingsnis po žingsnį Dievas tai daro. И чем больше мы ходим с Богом, ir kuo daugiau mes einam su Dievu, чем больше даем возможность ему, как этим волонтерам, брать нас на руки. И кuo daugiau mes duodam jiems galimybės, kaip šitiem savanoriams, dažniau paimt mus ant rankų. Тем больше исцеления приходит. Tuo daugiau išgydymo ateina. Пожалуйста, запомните этот пример. Прошу, prisiminkite šitą pavyzdį. Потому что я верю и сейчас на служении, и когда вы пойдете домой, Бог будет показывать вам ситуацию в вашей жизни, где ваше сердце вот так вот перестало плакать. Nes aš tikiu tiesiog, nes netgi dabar, kai jūs eisit namo, Dievas rodys jums situacijas kažkokias, вот, kad jūs pamatytumėt, kad kur jūsų širdis nustojo verkti. Потому что Бог хочет излить свою исцеляющую силу. Nes jisai nori išlieti savo gydomąją galią, gydomąją jėgą ant mūsų. Он хочет исцелять от духа сиротства. Jisai nori išgydyti mus nuo šitos vienatvės dvasios. Потому что мы можем даже десятками лет ходить в церковь, но где-то мы в сердце не пускаем Его прийти и навести там порядок. И мы продолжаем быть сиротами, зная Отца. Это страшно. Ir mes galim eit, ir ilgus metus eit į bažnyčią, ir vis tiek mes neleidžiam Dievui išgydyti mus nuo šitos, nuo šitų našlaičių dvasės. Ir tai yra baisu, mes neduodam jam šansų išgydyti mus nuo šito. Написано в Писании, что Иисус стоит у двери и стучит. Рашта сако, kad Jėzus stovi prie durų ir beldžiasi. Он настолько любит нас и настолько смирен сердцем, что Он сам пришел. Jis taip myli mus ir yra tokios nuolankios sudužusios širdies, kad jisai pats atėjo pas mus. Нам не нужно бегать за ним и упрашивать, ну, Иисус, приди, ну, пожалуйста, ну, как-нибудь. Ну, Jėzau, ну, ateik, ну, ateik. Он сам пришел. Jis pats atėjo. Но бывает, знаете, как в доме в нашем, бывает много дверей. Bet būna, taip žinot, kaip mūsų namuose, būna daug durų. Но бывает, открыли ему входную дверь. Būna, вот mes išorinės tas durys jam atidarėm. У нас тут гостиная, все čia убрано. Čia pas mūsų salonas, sutvarkyta viskas gražu. Для гостей. Ну, čia svečiams. Чистенько, ремонтик нормальный. Jo, švaru, gražu svečiams. Но у нас есть еще и другие комнаты. Bet yra dar kiti kambariai. Где-то там такая свалка, что мы эту дверь там вообще замуровали. Ой, kažkur jau ten toks savartynas vienam kambarį, kad mes tiesiog jau ten plytom uždėjom tą kambarį. Но Бог хочет в каждую дверь нашего сердца войти. Bet Dievas norėt, tiesiog kiekvienas не только где у нас убрано для гостей. Не tik ten, kur pas mus sutvarkyta. Чтобы все полностью наше сердце в полноте было исцелено. Bet kad visa mūsų širdis, visa pilnuma ją būtų išgydyta. Потому что мы, знаете, бывает так, убираем. Ну, я когда была маленькая, Mes kartais taip tvarkom, nu, kai aš buvau maža. У нас не было еще пылесоса, и я убирала веником. Ir mes dulkių siurblių neturėjom, ir aš šluotą turėjau. И мама говорит, когда убрать свою комнату. Мама, как сказала, сотворит камбарь. Я, ну, как бы мусор раз, а потом и все под коврик. Я же так щукшу с виндой, и по килиму так ушла. Не, ну нет мусора, нет, не видно. Нера, не видно, потому что нера щукшу. Бугорками это ковер. Так ты с килима с бангота спасадали. Ну его же не видно, значит нету, да? Щукшу не снимать, у речки нера. Ну я думала, что, ну, как бы все нормально, но мама-то мне. Аж манёк, ну виска с тваркой, бет мама. Мама, ты протингесня. Так же мы часто делаем с Господом. И мы с тобой то пати даром. И кого мы обманываем, да? И кам мы смелуем. И вот Бог хочет прийти в каждую дверь нашего сердца. Смотри, и Он хочет, чтобы чисто было под ковриком. И если нори, как по килимелю и сурбу тушвару. Он хочет, чтобы наша душа реагировала. И если нори, как мусу села реагуату. Порой мы настолько привыкаем жить с болью. Mes dažnai taip priprantam gyventi su skausmu. Этот мир злой. Šitas pasaulis yra piktas. И
нам иногда кажется, что лучше, ну, привыкнуть как-то, свыкнуться с этим. Ir mum kartais atrodo, kad tai geriau susitaikyti, tiesiog вот susigyventi su tuo. И мы настолько привыкаем к этому, что кажется, что это уже стало частью нашего характера, нашей болезненной реакции. Tiek priprantam prie to, kad atrodo, tai jau tampa mūsų charakterio dalim šitos mūsų вот tokios reakcijos neteisingos skausmingos. Ну любите меня, какой я есть. Ну вот. Милейте меня только. Я такая. Вот что я такая, аж такая. Зато я не лицемерю, вот. Не мелою его. Но Бог хочет исцелить даже наши все болезненные реакции. Bet Dievas nori išgydyti net mūsų tokias вот reakcijas. Как и наши бурные реакции, так и наше игнорирование этих детей. Ir kai mūsų игноравимус, kaip šitų vaikų, arba mūsų perdėtas reakcijas, jis tai nori išgydyti. И поклонение Богу. Ir šlovinimas Viešpaties. Это не только музыка и песни. Tai ne tik dainos ir музыка. Это нечто большее и глубже. Tai yra kur kas daugiau ir giliau. Поклонение — это состояние нашего сердца. Tai yra mūsų širdies stovis. Когда мы смиряемся перед Ним. Kai mes sudūžtam prieš jį. Когда мы говорим, что Ты Господь. Kai mes sakom, Tu esi Viešpats. Ты Царь. Tu Karalius. Не я Царь. Ой, не aš Karalius. И Господь — это все для Тебя. Ir Viešpatie, visa tai tau. Тогда уходит наша гордость. Tada pasitraukia mūsų išdidumas. Самомнение. Mūsų savinomio. Своеволие. Заваляемас мусу. И тогда мы становимся способными принять от Него больше. Ir tuomet mes pasiruošę priimti, tada jau mes galim priimti еще daugiau. И очень часто путь к нашему исцелению ir dažnai kelias į mūsų išgydymą лежит в очень простых вещах. Slypi paprastuose dalykuose. Ну, в основном можно это даже вместить в две вещи. Tiesiog, вот, в два пути даже. Du keliai, tarkim, gali būt. Покаяние. Atgaila. И прощение. Ir atleidimas. Простить кого надо. Atleisti, kam reikia. Даже если сильно ранили. Net jeigu labai skaudino. Освободить себя. Save išlaisvinti. Может, даже самого себя нужно простить. Galbūt reikia pačiam savo atleisti. Мы иногда думаем, что мы такие вот смиренные, вот мы никого не судим, а зато себя, вот это такая вот я, как я туда могла влезть. Mum kartais atrodo, но mes куда мои глаза смотрели. Tokie nalankus, mes nieko neteisėm, bet mes teisėm save. Руки не оттуда растут. Jo, ir rankos ne nuo ten auga, išvis niekam tikusias. Ir tai čia yra tas pats neatleidimas. Ir pakajanė. Ir atgaila. Поэтому давайте сейчас еще раз помолимся. У нас сегодня такое служение, когда Дух Святой служит нам. Toks tarnavimas, kai šventoji dvasia mum tarnauja. Он снова и снова говорит к нам. Jisai mums sako ir sako. Снова стучится в двери нашего сердца. Vis tiesiog eina prie mūsų širdžių, beldžiasi į mūsų širdis. Он хочет работать с нами. Jisai nori dirbti su mumis. Иногда мы так нуждаемся чувствовать себя просто любимыми. Mum kartais taip reikia tiesiog jaustis mylimiem. Когда душа болит, когда случаются какие-то обстоятельства, да, иногда хочется, когда какие-то обстоятельства, нам тiesiog норисе. Хочется иногда отомстить. Ой, как нам норисе картис откершити. Дать кому-то в морду. Дать кому-то что? Ай, тренкт кашком и вейда норио благодарю. Но все равно внутри мы знаем, что это не решит проблему. Бет, веду мяс жену, как ты не справился проблема с. Потому что на самом деле все, что нам нужно, это чувствовать и быть любимыми. Nes viskas, ko mums reikia, tai mes jaustis, kad mes esame mylimi. Поэтому все, что нам нужно, бежать в объятия Отца. Todėl viskas, ko mums reikia bėgti, kad Jisai mus apkabintų. Я знаю, что вот вы это все знаете. Aš žinau, kad jūs visą tai žinote. Но иногда нам нужно снова и снова слышать и чувствовать, переживать его. Поэтому я молюсь сейчас, Господь. Я молюсь, Господь. Прикоснись сейчас к моим драгоценным братьям и сестрам. Полезь к моему брангу, бролис и сесерис. И ко мне тоже.
Išliesk mane, Viešpatie. Господи, чувствуй твою любовь. Dieve, duok pajausti tavo meilę. Переживай твое присутствие. Duok išgyventi, patirti tavo buvimą. Знать тебя. Žinoti tave. Не о тебе, а знать то, какой ты. Не apie tave, bet žinoti, koks tu. Иметь отношения с тобой. Turėti su tavim santykius. Идти глубже в этих отношениях. Идти gilyn į šitos santykius. Потому что у тебя всегда есть больше. Nes tu turi visada daugiau. У тебя всегда есть глубже. Nes tu visą laiką turi giliau. У тебя всегда есть больше для нас. Tu visą laiką turi daugiau mums. Потому что ты очень-очень-очень любишь. Nes tu labai-labai-labai myli. Аллилуйя. Я спою сейчас еще песню. Aš padainuosiu dar vieną dainą. Она о тайной комнате, о тайном месте. И не apie mūsų slaptą kambarį, apie mūsų slaptą vietą. Когда душа разрывается от боли. Kai сила плишта из скаусмо. Когда просто нет сил идти дальше. Kai tiesiog jau nėra jėgų eiti toliau. Очень важно бежать в эту тайную комнату, тайное место и кричать там Господь. Ой, labai svarbu bėgti greitai tą kambarį ir kviesti ir sakyti Viešpatie. Бывает даже достаточно просто прийти к Богу и сказать, Господь, вот я. Мне тушенка, ты все катит по свежь потер посакит. Не приноси какие-то там сложные молитвы. Не ты идти по свежь там с детингом молдом. Просто иногда, когда мне иногда трудно, так что сил просто нету, я иногда говорю, ааа, Господь. Ман карты сбуна, ты все к сумку, ты уебус опрячешь, ты все к сумку, ааа, деве, ту мадри калингас. Поэтому когда будет звучать эта песня? То делка ее с гердесич та дайна. Пообщайтесь с ним. Попендрегуките с ее. Внутри вашего сердца. Ее сущердие. Сейчас. Ожидаю в тишине и размышляю о тебе. К тебе, Господь, стучу, любимой быть хочу. Дай мне тайное место, время дождей, время укрыться в любви твоей. Тайное место, время с тобой, Бог мой. Я найду в тебе силы, войду в покой. Другий учитель, наставник мой, дай мне тайное время между мной и тобой, Бог мой. Во мне любовь молчит, я не могу спокойно жить. Когда душа моя болит, хочу любимой быть. Когда все рушится вокруг, когда оставил лучший друг, я все хочу забыть, хочу любимой быть. Дай мне тайное место, время дождей. Время укрыться в любви твоей. Тайное место, время с тобой, Бог мой. Я найду в тебе силы, войду в покой. Друг и учитель, наставник мой. Тайное, тайное время между мной и тобой, Бог мой. Время с тобой, Бог мой.
ожидаю в тишине и размышляю о тебе. К тебе, Господь, стучу, любимой быть хочу. Дай мне тайное место, время дождей, время укрыться в любви твоей. Учитель, наставник мой, дай мне тайное время между мной и тобой, Бог мой. Дай мне тайное место, время дождей, время укрыться в любви твоей. Тайное место, время с тобой, Бог мой. Я найду в тебе сил, войду в покой, другой учитель, наставник мой. Между мной и тобой, Бог мой. Тайное время между мной и тобой, Бог мой. Дай мне тайное время между мной и тобой, Бог мой. Иисус, Бог мой. Молюсь о том, чтобы тайное место, тайная комната была в каждой жизни. Молюсь о том, как в каждом жизни будет этот слаптый камбарис. Чтобы мы шли глубже и дальше. Как мы сейтуме гиляу и толяу. Чтобы мы познавали тебя. Как мы спожинтуме тебя. Созерцали твою красоту. Матитуме того кроще. Драгоценный. Прангус. Драгоценный. Прангус. Драгоценный. И однажды у каждого из нас наступит момент, когда мы встретимся с Ним лицом к лицу. Ir viena diena, kiekvienas iš mūsų susitiksime su Jo veidas veidą. Я посмотрю однажды в Его глаза. Когда ж пожирисю я мне кис. Глаза моего драгоценного Иисуса. И ману прангаус Иисуса кис. О котором я так много говорила на этой земле. Apie kurį aš taip daug kalbėjau šitoje žemėje. Na, dažnai jį встречу. Ir vieną kartą aš jį sutiksiu. Я посмотрю в его глаза. Aš pažiūrėsiu jo akis. Сейчас у меня много вопросов. Dabar aš turiu daug klausimų. Много каких-то неотвеченных проблем. Неотсакytų проблемų. И когда я прихожу в молитву, я задаю много вопросов. Ir kai aš atinu maldoj, aš užduodu daug klausimų. Но когда я увижу его близко передо мной. Bet kai aš jį pamatysiu arti prie savęs. Будет все по-другому. Viskas bus kitaip. Сейчас я могу лишь представлять. Я не знаю, как я встречу. Aš nežinau, kaip aš jį sutiksiu. Может, я вообще не смогу ничего сказать. Galbūt aš išvis negalėsiu nieko pasakyti. Но очень важно. Bet labai svarbu. Быть в его присутствии. Būti jo buvime. Знать его здесь сейчас. Пожиньте и чар товар. Смотреть его ему в глаза уже на этой земле, в тайной комнате. Шурит я мне кис, я что я жамя, я со слаб там камбери. Чтобы когда я увижу его в реальности. Как я ж поматись у Ире Либе. Чтобы мне не испугаться и не бежать от него. Как мне не стегаться не бегать но я. Что если мы не знаем его, мы не сможем с ним встретиться. Нас, если мы его не пожистим, мы не галисим сусетикти. Написано в Писании, что когда придет Иисус, многие, кто не знали его, будут кричать: «Горы, падите на нас!» Рашта сако, кад даугелис, кас не пожиста Иисус Кисе, я тис, я не отпожинс. Но те, которые знают его, они будут совершенно по-другому вести себя. Бет те, кури и пожиста, всякие китайп эльксис. Я молюсь, чтобы вы были в той категории, которую знают его. Aš meldžiu, kad jūs būtumėte tie žmonės, kurie jį pažįsta. Потом пусть Дух Святой сейчас коснется, когда будет звучать эта песня. Так Шантой Дваса Юс Палича, кай бус шита дайна.
лишь представи, как придет тот час, когда в свете буду я стоять. Я могу лишь представить, что смогла бы я петь вовеки, петь у ног царя. Я могу лишь представить, я могу лишь представить, в окружении твоей славы, в объятиях твоих, для тебя станцую танц, сердце в трепете любви. Устаю ли пред тобою, на колени упаду, буду петь аллилуйя. Что еще сказать смогу? Я могу лишь представить, я могу лишь представить, как придет тот день, когда в свете буду я стоять. Я могу лишь представить, что смогла бы я петь вовеки, петь у ног царя. Я могу лишь представить, я могу лишь представить, в окружении твоей славы, в объятиях твоих, для тебя станцую танец, сердце в трепете любви. Смогла бы я петь вовеки, петь у ног царя. О, я могу лишь представить. Господь, за то, что ты ждешь встречи с нами. И ты радуешься, когда мы приходим к тебе в тайной комнате. Когда мы открываем тебе свое сердце. Когда там убрано и когда там не убрано. Потому что ты радуешься общению с нами. И беспорядок в нашем сердце для тебя не проблема, потому что ты исцеляешь. Мы славим тебя за то, что ты очень-очень-очень любишь нас. За то, что твоя любовь настолько crazy к нам. Настолько сверх нашего ума.
ant tiek didesnė už mūsų suvokimą. Что ты сам пришел на эту землю. Kad tu pats atėjai į šitą žemę. И сделал все. Ir padarė viską. Чтобы подарить нам отношения с Отцом. Kad padovanoti mums santykius su Чтобы исцелить нас от духа сиротства. Kad išgydyt mūsų našlaičių dvasį, iš našlaičių dvasės. Ir благодарим тебя за то, что мы твои дети. Mes dėkojam tam, kad mes esam tavo vaikai. Аллилуйя. Напоследок, уже время так быстро течет. Ir pabaigai laikas taip greitai bėga. Я спою еще пару песен. Aš padainuosiu dar porą dainų. Но немножко расскажу о том, что будет происходить в следующие несколько дней. Ir papasakosiu, kas vyks sekančias kelias dienas. В пятницу и субботу. Penktadienį ir šeštadienį. Тут будет очень-очень классное служение. Čia bus labai, labai geras tarnavimas. И я верю, что Бог будет изливаться просто невероятным образом. Ir aš tikiu, kad viešpats tiesiog išsilės visi labai stipriai. В обновлении. Atsinaujinimuose. В воскрешении умершего. Присекелиме мирусу. Знаете, у нас в сердце бывает, вот где-то там вот в наших уголках сердца такое кладбище. Женат, мусу щердися дажнай кашкур кампутиса буна токс, токес капинес. Вы знаете, бывает вот, ну, идешь по кладбищу, ну, там цветочки посажены. Ну, вот энипер, капинес, ангелитес посадим. Птички там поют. Паукщука и чульбе. Там кто-то умер. А там кашка смири. Так бывает и в нашем сердце. Ты бунар мусу щерди. Цветочки, все тихо, спокойно. Гелитес, вискасрамо. Но бывает смерть где-то внутри, глубоко. Бет мертис кашкур гелей, ира. И там даже ровненько, могилка к могилке, так все чётенько. Типа тваркинга и капас при капу. Порядок на нашем кладбище. Только слабый дедаля тварка мусу капинеса. Но Бог не хочет, чтобы у нас был порядок на кладбище. Бет, девас не норик от мусу щердися. Бог любит порядок, но не на кладбище. Если место тварка, бет не капинеса. Он хочет исцелять. Если норич гидит. Я снова говорю, что он исцеляет, и я просто... Я просто настолько люблю это послание о внутреннем исцелении, что я бывает забываю, о чем я говорю. Aš taip mėgstu šitą žinią apie tos vidinius išgydymus, kad aš tiesiog užsienčiu, pamirštu apie ką kalbu. И вот в пятницу и субботу будет особенное служение. Ir penktadienį ir šeštadienį bus ypatingas tarnavimas. Приедет сюда часть еще моей команды. Atvažios dar dalis mano komandos. Два человека из Украины. Du žmonės iš Ukrainos. И еще один человек из Латвии. Ir vienas žmogus iš Latvijos. И тут будет происходить служение, поклонение, и также словом будем делиться. Ir čia bus šlovinimo, tarnavimas ir žodžio dalinsimės. Будем много молиться. Labai daug melsimės. И Бог уже готов. Бог уже приготовил особенное послание для вас. Ir Dievas jau paruošė ypatingą žinią mums. Чтобы вы могли прийти, насладиться Божьим присутствием и принять что-то от Него. Как мы могли прийти и посмеговать Деву Бувиму, как принять из Ее кашка. В таком вот пророческом, спонтанном поклонении Бог творит очень многое. В таких спонтанных состеринкимах Вешпац дарит ипатингус далекус. Я невероятно люблю спонтанное поклонение. Аж лапы мягсто, только спонтанных состеринкимах. Потому что Бог высвобождает вот свежий хлеб. Nes Viešpats tiesiog duoda svežią vyną. Svežią vyną. И мы ждём вас. Это будет в пятницу в 6 часов вечера. Tai bus penktadienį 6 valandą vakaro. И в субботу в час дня. Ir šeštadienį 1 valandą. Не опаздывайте, потому что мы потом будем быстро ехать обратно в Латвию. Не вылоките, нас мы спаской грейтой вожжёсим отгал Латвия. И Бог приготовил уже что-то особенное. Ir Viešpats paruošė kažką ypatingo. Приводите с собой друзей. Atsiveskite draugus. Верующих, неверующих, это не важно. Tikinčius ar netikinčius, tai nesvarbu. Потому что Бог хочет исцелять всех. Nes Dievas nori gydyti visus. Могилки в сердце есть у верующих и у неверующих. Ir tas kapinės širdyse yra ir pas tikinčius, ir pas netikinčius. Бог будет изливать дух исцеления, освобождения на всех. Ir Viešpats tiesiog išlies čia išgydymo dvasią ant visų.
Вот, я все сказала, да, все объявления. Все скельбимы, все какие-то. Сейчас вспоминаю. А ну, у меня есть диски, вы можете приобрести, если вы хотите. Ира диска и каска с Нори, каздомис, музыка, Миланас. Да, и я еще исполню пару песен на закуску. Пора дыну, уж кастер, может, десерту. Да, десерт. На десерт. Следующая песня, она, как ни странно, о человеке. Стаканти дайна, как некий стапи жмогу. И даже не об Иисусе. Ирнатки не опиезу. Она о драгоценном человеке, которого Бог дал каждому из нас. Не опита вертинга жмогу, кури дева сдави, как и она мишмусу. О человеке, через которого мы вообще попадаем в этот мир. Опи жмогу, пер кури мы стасек атеинам ищи пасауле. Ну, конечно же, это о маме. Ты опи мама. У кого-то, может, были хорошие отношения с мамой, у кого-то не очень, у кого-то вообще совсем не очень. Кашкас гал турею геру сантикю су мама, кашкас не лабыю, кашкас гал бут ищ вис не турею. У кого-то мама еще на этой земле, у кого-то нет возможности уже пообщаться с ней. Кашкино мама дар шо жами, у китас гал бут я в негали су я побендраут. Но как бы там ни было, Бог хочет прийти в эти отношения. Bet kaip ten bebūtų, Dievas nori ateiti į šituos santykius. Наши родители, они несовершенны. Mūsų tėvai, jie nėra tobuli. Они делают много ошибок тоже. Jie daro daug klaidų irgi. Поэтому я молюсь о том, чтобы, когда будет звучать эта песня, aš meldžiu apie tai, kad kai eis šita daina, проанализируйте ваши отношения. Поанализируйте свои отношения. Кому надо простить свою маму за что-то? Кас тури отлясь свою маму уж кашка. За то, что она не была рядом, когда вам было это нужно. Уж ты каты ныне был ваш шаляк, им сто рекея. За то, что не уделяла вам, может, того внимания, в котором вы нуждались. Кал не породим то демесу, курю им с рекея. Может, кого-то бросила, как я рассказывала об этих детях. Гал кашка палику, кип аж пасыку, кип Но я молю, чтобы исцеление пришло в эту сферу. Bet aš meldžiu, kad išgydymą statytų iš šitą sritį. Это касается и мамы, и папы. Tai liečia ir mamą, ir tėtį. Тебя, мама,
лицо, но закрыв глаза, вижу я тебя снова красивой и молодой. Им как-то больше внимания. Скирките им долгое удемесо. Скажите о том, что они вам очень дороги. Посакиките им, как я сыраю им слабой прангас. Мы иногда настолько привыкаем, что близкие люди, они рядом. Мы должны ты припрантам, которые ты не никуда не денутся. Ты ирнякур не еще есть. Но близкие люди, они потому и близкие, что они больше всего нуждаются в наше внимание. Bet artimi žmonės todėl yra artimi, kad jiems labiausiai reikia mūsų dėmesio. В словах любви. Mūsų meilės žodžių. Через это Бог также действует. Per tai Dievas irgi veikia. Поэтому, пожалуйста, пусть придет исцеление в ваши отношения с родителями. Так вот ateina išgydymas jūsų santykius su tėvais. Прощайте, уделяйте внимание. Atleiskite ir skirkite dėmesio. Последняя песня. Последняя дайна. Она о том, что Бог исцеляет сердце. И на это ты, как девас ижгидо сердис. Удивительно, правда? Стабилинга сдалека с она. Так, сейчас я пытаюсь. Давай, бандису, раз ты. Когда не все так просто, внутри звучат вопросы, почему боль часть нас? Иногда так трудно, когда я снова вижу, что все вокруг идет не так. Но ты здесь, так близко, я могу доверять тебе. Когда вся жизнь моя, как замкнутый круг, когда опять все валится из рук, я побегу к тебе, потому что ты
любишь меня. Что бы ни случилось, даже в сокрушении, будет все, как ты сказал. Ты со мной так близко, я могу доверять тебе. Когда вся жизнь моя, как замкнутый круг, когда опять все валится из рук, я побегу к тебе, потому что ты любовь моей души. Давайте воздадим славу Господу за то, что Он близко, Он рядом, Он рядом, несмотря ни на что. Аминь. Бог исцеляет сердце. Не забудьте прийти в пятницу и в субботу. Мы будем также молиться за тех, кому нужна личная молитва, получить внутреннее исцеление. Бог приготовил очень-очень крутое время. Аминь. Ir dar mes rytoj važiuosime į kalėjimą, po to reabilitacijos centrą. Ir tikrai labai ačiū tikrai ir tau, Renatai, ir Milanai. Iš tikrųjų, kažkaip mūsų bažnyčia Dievas ypatingai aplanko paskutiniu metu, tiesa. Ir surinkime dabar paukojimus. Surinkime paukojimus, nes iš tikrųjų Milana yra pilno laiko tarnautoja ir kad mes galėtumėm iš tikrųjų ją palaiminti. Jūs buvote labai palaiminti. Ir dar, jeigu jūs norite pirkti diskų, jūs irgi galite ateiti nusipirkti. Kak? Yra trijų rūšių diskai, irgi galite įsigyti. Ir labai geras dalykas dovanoti diskus, jeigu einate gimtadienį ar kažkur. Mes galim daryti tokią evangelizaciją, tiesa. Jau dovanų, tai mes galim tikrai gerų turėti. Mums nereikia galvoti, ką nusipirkti. Ačiū Dievui. Jūs esat palaiminti, brangieji. Ačiū Dievui. Tikrai ir penktadienį, ir šeštadienį irgi stenkitės būti, nes tiesiog pats Dievas čia viską organizuoja. Pats Viešpats siunčia, organizuoja. Ir čia tikrai ne mūsų jėgom, čia Dievas viską daro. Ir jam, jisai nori mus tikrai sustiprinti, paguosti ir veda. Per savo tarnus, per apdovanotus žmonės. Ir pasimelskim už tuos pinigus. Viešpatė, mes dėkojame tau, Dieve. Mes atnešam tai prie tavo kojų, Dieve. Ačiū tau, Dieve, kad tu duodi mums dosnę širdį, kad mūsų širdis atvira Dievo darbams, Dievo žmonėms. Mes dėkojame tau, Dieve, palaimink šitos pinigus. Ir viešpatė, mes tu meldžiam, kad tu rytoj palamintų mūsų kelionę į kalėjimą, Dieve, į moterų kalėjimą. Viešpatė, mes meldžiam už tų moterų širdis, kad jos atsivertų, kad
atgaila ateitų į šitų moterų širdys, Viešpatė, kad jos užsikabintų už Jėzaus, kad jos pažintų Jėzų, kad išgelbėjimo džiaugsmas atgaila ateitų jų širdys. Taip pat, Dieve, mes važiuosim į reabilitacijos centrą ir prašom tavo malonės, sustiprink Dieve mus. Duok jėgų, Dieve, tegul tavo patepimas, tavo malonė būnant mūsų ir kalėjime, ir reabilitacijos centre, kad šitos giesmės, šitas žinia, jinai prasisverktų žmonių širdis ir žmonės artėtų prie Dievo ir daugiau gyvenimo, daugiau tavo meilės, daugiau paguodos, daugiau ramybės, daugiau Dievo patepimo būtų žmonių gyvenime, ypač tų, kurie yra kalėjime, kurie reabilitacijoje, Dieve. Ačiū tau, Dieve, nes tu atėjai gelbėti tai, kas yra pražuvę. Gaspoti prišau vziskats pagypšėje. Tu atėjai atstatyti tai, kas sugriauta. Ir ačiū tau, Dieve, dėkojame tau, Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Ir dar yra tokia žinia, čia prasidėjo dabar pas mus, atvažiavo, kaip mes, prisimenat, Fede buvo išėjęs, liūdėjo, jisai atvažiavo iš misionierių mokyklos Living Israel. Jie steigė reabilitacijos centrus visam pasaulyje ir Dievas jį atsiuntė kartu su Igorium steigti reabilitacijos centrą. Ir jie pas brolį Vitalijų Trakuose jau pradėjo centrą. Čia mes vieną vakarą turėjom tortą, gitarą, Renatas, Vitalijus ir visi mes meldėmės, šlovinom ir mes tikim, kad tai yra nuostabi pradžia. Bet ten yra labai daug poreikių. Ten reikia ir kojinių, ir rankšluosčių, ir patalynės, ir šito, vienu žodžiu, visko reikia. Ir maisto, ačiū Dievui, sesuo Larisa tiesiog duoda maistą ir šiandien mes važiavom, bintus pirkom, ten vis tiek, aš tikiu, kad ten bus daug žmonių. Žinote, yra nuostabu, kad yra žmonės, kurie, vakar ryte atsikėliau, kad yra tokių žmonių, kurie tiesiog būna šalia tų žmonių, kuriem reikalinga pagalba. Tiesiog bendrauja su jais, myli juos, apibintoja kojas, pamaitina. Ačiū Dievui už tokius centrus, už tokius žmonės, ačiū Dievui už Vitalijų, kad jisai irgi tiesiog labai širdį turi tą meilė tokiem žmonėm ir Dievui. Ir tiesiog pasižiūrėkite namuose, galbūt jūs turit kažkokių daiktų, jūs turit patalinės, rankšluosčių, indų, tapkių kažkokių galbūt, apatinių rūbų. Vienu žodžiu, visko reikia šitiem žmonėm. Aš tikiu, kad daug žmonių bus šitam centre. O jeigu jūs namuose aplamai nieko neturit, jūs galite pinigų saukoti specialiai tam maistą, galima atnešti maistą. Ir mes palaikysim šitą darbą, tiesa? Mes palaikysim. Aš labai noriu, kad mes palaikytumėm tai. Ir kaip gerai, kad mes galim dabar, tarkim, jau tikrai žinom, galim, jeigu sutinkam žmogų, ir nuvežti į tą centrą. Ir jau ten yra du reabilitantai. Tik nežinau, vienas pabėgo, ar dar grįž, nežinau. Bet Dievas dirbti pradėjo. Ačiū Dievui, jo, ačiū Dievui, tikrai nuostabu. Tai, kad Dievas daro, tai yra nuostabu, tiesa. Aš tikrai žinau, Dievo charakteris yra toks. Bog prišol vziskat pagybšėje. On hočit vziskat pagybšėch людей. Он для этого пришел. Слава Богу. Даже сердце разрывается от его любви. Iš tikrųjų, ну, kodėl jis taip mus pamilo? Вот taip pamilo jis į mus. Ir atranda žmonės, kurie pajaučia tą Dievo širdį ir irgi eina ir daro tai, kad Dievas sako jam. Taip kad, kas ką turit, jūs galite atnešti, jūs galite, arba mes sekmadienį, arba galbūt net penktadienį, vienu žodžiu, mes turėsim specialų krepšį reabilitacijos centrui. Ir aš manau, kad jeigu kiekvienas kažkokia, kaip šiandien pasakė Sveta labai, Pamiru... Смиру по нитке голому рубашка. Вот мяс вену жоджу вот и по трупути ир подесиме, ир парямсиме шита дьево дарба. Лабы диделис дарбас ира тэй, кат ира жмонес, курия нори тарнаути. Тэй ира лабы доуг. Кат ира жмогус, курис
irgi myli ir priėmė tą tarnystę. Žinote, tai yra labai jau daug. O mums tik biškį reikia prisidėti. Ačiū Dievui. Taigi, brangieji, ateikite šeštadienį dar. Penktadienį ateikite, nes atvažiuos žmonės iš Kočkino bažnyčios, jisai ten veda šlovinimo mokyklą ir tikrai jie, aš tikiuosi, kad ir iš kitų bažnyčių ateis žmonės. Ir mes būsime palaiminti. Jūs šiandien esate labai palaiminti. Ačiū Dievui. Taigi Viešpatį, paplokim Viešpačiui. Aleliuja. Jo, ir įsigykit kompaktus. Taigi Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendravimas te būna su mumis visais. Amen. Ir pasveikinkit vienas kitą, padrasinkit, apkabinkit, pasakykit gerą žodį, dėkokit Dievui vienas už kitą. Pasveikinkit.